Всем здравствуйте, меня зовут Сибирика и добро пожаловать на мой канал Сибила Таро. Сегодня будет расклад, станет ли ваш мужчина вашим мужем. Мужчина, с которым вы сейчас в отношениях, мужчина, может быть, с которым вы в ссоре, либо нравитесь друг другу. Давайте заглянем в такое далекое будущее, будет ли он вашим мужем. Пока я выкладываю карты, не забудь подписаться, поставить лайк, написать комментарий, например, имя свое и мужчины. Уже переворачиваются карты. Мои расклады в основном я делаю для моих друзей, для моих подписчиков. Поэтому подписывайтесь. Итак, мужчина — первый вариант, мужчина — второй вариант, мужчина — третий вариант. Что между вами сейчас? Что между вами сейчас? Боже, карты прыгают. Что между вами сейчас? Какие между вами отношения? Что между вами? Какой он вас видит? Какой он вас видит? Что ему не нравится в вас? Что его не устраивает в вас? Что его не устраивает в вас? Что ему нравится в вас? Что ему особенно нравится в вас? Голос куда-то вышел из чата. Что ему особенно нравится в вас? Что ему нравится в вас? Так. И самый главный вопрос. Будет ли этот мужчина вашим мужем? Будет ли этот мужчина вашим мужем? Итак, дополнять буду своей новой колодой. Колода подготовлена, заряжена. Такая вот интересная колода. Итак, как обычно, пытаемся найти себе место побольше. Поехали. Первый вариант. Какой мужчина? Мужчина влюблен, однозначно. Мужчина может быть моложе вас. Сейчас мы посмотрим поподробнее. В данный момент, в каких энергиях пребывает мужчина?
хочет он, ну его, во-первых, переполняют чувства, здесь влюбленность и здесь страстное желание к вам. То есть мужчина вас еще и желает, но у него какой-то внутренний конфликт. Он чего-то сам с собой спорит здесь. Чего ты споришь? Покажите мужчину. Покажите мужчину. Угу. Ну, здесь у мужчины внутренний конфликт, потому что здесь треугольничек. Плюс еще он и на расстоянии, у кого-то через интернет знакомство, да? А у кого-то на расстоянии. Мужчина такой холодный, сдержанный, воздушного знака зодиака, может быть. Может, просто в таких энергиях сейчас мечевых, потому что думает, размышляет. У него какой-то... У него какой-то мыслительный процесс идет. Он как сам с собой спорит. Что здесь по тройке кубков? Здесь какие-то планы строит мужчина. Мужчина влюблен. Угу. Так, а это... У нас первая дама в раскладе — это всегда аквирент. То есть вы, кто смотрит сейчас это видео. Здесь очень интересно. Здесь... Нет, здесь мужчина не треугольник показывает. Да, убираю. Интересная ситуация. Возможно, мужчина действительно на расстоянии. На расстоянии, и вы расстались. Вот что интересно. У мужчины к вам чувства. Мужчина хочет встречи с вами. Мужчина влюблен. У вас взаимные чувства по двойке кубков. Но здесь вот произошли колоссальные перемены, да, в вашей жизни. Произошло разрушение, и вот вы в мечевых энергиях друг к другу. Здесь разочарование, слезы, утрата. Мужчина переживает, и ну, такое состояние так себе. Так, из-за чего произошло разрушение? Угу. Ну, здесь мужчина изменил. Изменил, потому что здесь туз жезлов, справедливости, солнца. То есть по солнцу было прояснение по справедливости, да, что вы, мужчина, неверны. Сейчас он отшельник, пытается с кем-то бороться, либо вот падает на правосудие, либо пытается бороться с вами в суде, если вы официально разводитесь, либо просто пытается бороться за эти отношения, потому что рядом туз кубков. То есть мужчина такой в сражениях сейчас. А что ты там по рыцарю кубков собрался? Ну, тяжело мужчине, тяжело. У него притяжение к вам. Вот он как-то по хитрости уже, готов уже по хитрости, да. Приехать, девчонки, у кого-то объявится, не сообщая, по хитрости приедет. Тайно. Хочет исполнить какую-то вашу мечту. Хочет, чтобы вы снова были его императрицей, потому что вы для него... самая ценная женщина, и других ему не нужно. Вдруг это мужчина осознал. По девятке кубков, ну, какую-то мечту вашу хочет исполнить, либо очень порадовать вас. А сам мужчина какой? Ну, достаточно ресурсный, обеспеченный, огненный, немного капризный. При этом имеет свою стабильность, да, то есть у мужчины есть какая-то недвижимость, финансы. В данный момент мужчина висел, обдумывал, переосмысливал, пошел в духовное и переродился. То есть могу сказать, что здесь мужчина изменился, точно. Здесь высшие силы говорят о том, что он обнулился.
Мужчина работящий, работает, зарабатывает, обучается. В принципе, пентаклевый король, да, имеет свою стабильность, имеет денежку, умеет красиво одеваться, ухаживать за собой, статный, заметный, приземленный. Но, конечно, для короля пентаклей деньги стоят не на последнем месте по важности. Ну, вы для него любимая женщина. Итак, вот такой мужчина у нас. Дальше смотрим, что между вами сейчас. В принципе, нам уже в сигнификации показали, что между вами. Ой, ну здесь то же самое. Мужчина борется, мужчина сопротивляется, мужчина не готов вас абсолютно отпустить. Мужчина готов бороться, сражаться, сметать все на своем пути. Здесь приедет, скорее всего, с какими-то дарами, с подарками, с цветами. Хочет вам вот так вот преподнести что-то на ладошке, да? Здесь мужчина абсолютно не готов отпускать, абсолютно. Что между вами сейчас? Опа. Что между вами сейчас? Между вами он рассказывает, что был у меня треугольничек, сходил я на сторону. Моя императрица, как говорится, сделала меня мечевым, то есть сделала меня бывшим. И уехала, оставив меня в мучительном перерождении, да, в прохождении моих уроков. Между нами сейчас двойственность мотыляет обоих из стороны в сторону. Как-то вы пытаетесь отвлечься, ходить развлекаться, как-то там, я не знаю, может, в клуб, в кафе, с друзьями, ищете каких-то развлечений, чтобы вот отвлечься. Но по дьяволу здесь очень сильное притяжение к друг другу, здесь люди привязаны цепями, постоянно друг о друге думают, и ну, это уже даже мучительно, то есть и хочется уже избавиться от мысли об этом человеке. Ну, невозможно это сделать, невозможно. Он говорит, между нами сейчас вот наступает судьбоносный важный момент. Почему он важный? Потому что сейчас я простраиваю планы, планирую, да, какие-то действия. И вот как моя императрица на это отреагирует, так и будет потом. То есть какое все зависит от вас, какое решение вы примете. Он говорит, что я полностью все переосмыслил, я обнулился, я совершенно другой человек, я сейчас абсолютно спокоен. Вот тот прежний я, он умер, и вот родился новый я. Вот об этом он вам будет говорить. Император. Я готов брать ответственность, я готов быть твоим императором, я вот готов быть с тобой на всю жизнь, да, до конца дней наших. Ну что ж, здесь мужчина прям изменился. Какой он вас видит? Ой, он готов, девчонки, руки вам целовать, сидеть у вас у коленочек, целовать вам ноги, целовать вам руки. Хочешь то, хочешь это, все капризы исполнять, шанса хочет с вами. Вот такое ощущение, что если дадите ему снова шанс, он будет исполнять все ваши капризы абсолютно. Хочешь на море, поехали на море. Хочешь курочку, на тебе курочку. Хочешь яблочко, держи. То есть здесь вот прям мужчина видит вас только своей. Он не видит, не мыслит себя без вас.
Опять нам показывают. Вот смотрите, опять те же самые карты. Опять ваше внимание заостряют на том, что мужчина висел и думал. Мужчина переродился, мужчина стал более духовным, высшие силы здесь это подтверждают. Мужчина стал совершенно другим. Это третий или второй раз выпадает комбинация этих карт. Вы для него любимая женщина, любимая, нежная, неповторимая, единственная. Он планирует движение к вам, он планирует какие-то события. Он видит вас своей кубковой королевой, любимой, а себя видит рядом с вами императором. То есть здесь мужчина готов на все, на все. Что ему не нравится в вас? Не нравится ему в вас то, что вы сейчас закрылись. Вы сейчас закрылись, чему-то, может быть, стали обучаться, может быть, вы обучаете кого-то, да, у вас работа такая, вы преподаете, обучаете. Ой, видит, что у вас все хорошо, все прекрасно. Ему вот это очень не нравится. Ему не нравится, что вы закрыты и живете какой-то своей жизнью. Вы от него полностью отгородились. Полностью отгородились от него. Что ему не нравится в вас? Не нравится, что вы все закончили. Что вы настолько сильная, просто мгновенно, моментально воткнули в него 10 мечей, разбили ему сердце и пошли жить своей жизнью. Он говорит, она такая сильная, как она могла прекратить все, зарубить все на корню. Бедный несчастный, да, девчонки? Ну что ж, сильная вы для него, сильная. Не нравится ему это. Не ожидал, наверное, мужчина, что вы так закроете моментально все эти отношения. Ну, одинок мужчина, нет у него сейчас никого, не встречается он ни с кем, ни на кого даже не смотрит. Вот сидит, весь тут уже оброс, как говорится, все думает, размышляет. По хитрости, я же говорю, хочет он как-то подкатить к вам. Может, он знает о каком-то вашем желании, какой-то вашей мечте. И вот он будет ее исполнять. Может быть, здесь он просто вам кучу подарков привезет, да, вот тут 9 кубков, это, может, пригласит куда-то, не знаю, здесь какую-то радость будет дарить, либо мечту исполнять. Ой, девчонки, что вы там с мужчиной сделали? Переродили мужика полностью. Что ему нравится в вас? Ой, девчонки. Во-первых, вы для него весь мир. Вот вы просто для него сейчас весь мир. Он ничего вокруг не замечает, никого не замечает. Он где-то вот сам в себе, это постоянные воспоминания о вас. Ему нравится, что вы такая мудрая, и вы всегда чему-то обучаетесь. Вы очень умная. По луне вы его безумно притягиваете. Вот его тянет, особенно ночами. Он готов вот на луну выть. Невозможно здесь вот невыносимое притяжение. И, я, как и сказала ранее, мужчина уже не видит своей жизни без вас. Вот это, прям здесь очень сильные такие энергии, девчонки. Мужчина, правда, страдает. Тут прям вот разрыв души. Разрыв души. Что ему нравится в вас?
Ему нравится, что вы очень справедливая, что вы дающая, что вы помогаете нуждающимся животным, там, вы как-то помогаете, вы такая добродушная, вы вкладываетесь в отношения, вы вкладываетесь в семью, заботливая, очень спокойная, рассудительная, гармоничная, что вы как ангел для него, понимаете? Вот он видит вас ангелом. Что он выбирает вас. Сколько бы женщин не стояло рядом с вами, он выберет вас. Он сейчас это понял, осознал, что ему никто не нужен. Здесь мужчина снова показывает свадьбу. Здесь шестерка жезлов, это карта свадьбы. Выходи, говорит, за меня снова замуж. Ты моя звезда, ты моя единственная, ты моя самая неповторимая, самая красивая. Здесь мужчина влюблен безумно. Снова он нам говорит, королева кубков. Ты моя единственная. Ты моя единственная женщина, любимая. Станет ли он вашим мужем? Да, девчонки, этот мужчина станет вашим мужем. И что, я даже не буду другие карты докладывать. Этот мужчина станет вашим императором. Этот мужчина таки изменится. Уже изменился, девчонки. Он своего добьется. Он по рыцарю мечей будет очень настойчив. Он будет горы сметать. Он будет стены сносить. Он будет работать, вкладываться, всячески доказывать вам свою любовь. Да, он станет вашим мужем. Он станет вашим мужем. Какой классный расклад, мне так нравится. Ну, девчонки, здесь мужчина осознал, здесь мужчина все понял, здесь все мы совершаем ошибки. Но я, конечно, не могу вам советовать, как вам поступать. Но здесь мужчина изменился, высшие силы несколько раз сказали. Что ж, очень такой мужчина прям влюбленный был. Так, второй вариант, девочки. Ой. Так, это было. Да что ж такое? Ногти эти. Во, всё. Второй вариант. Мужчина. Ух ты. Мужчина работает над какими-то судьбоносными изменениями в своей жизни. Что тут по легкости? Сейчас будем разбираться. Ну, а здесь, девчонки, мужчина усердно работает. Действительно, может, прям работает, зарабатывает денежку, девчонки, я не знаю, сейчас будем разбираться. Работает для чего? Чтобы изменить судьбу, чтобы повернуть колесо фортуны в ту сторону, в которую ему нужно. А нужна ему встреча с вами. Ему важна, необходима встреча с вами. Для того, чтобы прояснить, для того, чтобы рассказать вам, насколько мужчина к вам привязан, насколько по дьяволу его к вас тянет, и вы для него королева жезлов. То есть вы у нас огненного знака зодиака. Я прошу прощения немножечко. Опа, откатилась. Вы огненного знака зодиака, девчонки. Ну, не все. Может, вы, господи, тут к знаку зодиака вообще никогда не привязывайтесь. Вы вот в огненных энергиях. Вы такая, так, я не хочу ждать, мне надо сейчас. Если вам что-то надо, то вам нужно сейчас. У вас постоянно какие-то идеи, вы легкая на подъем, вы что-то там придумали. Кто там стоит, обдумывает, вы уже сделали, уже другое придумали и уже это сделали. То есть здесь такая шустрая женщина, огненная у вас,
такая бешеная харизма, энергетика, вы такая хохотушка, веселушка. То есть вас невозможно не заметить, абсолютно точно. Ну что ж, мужчина работает тут над встречей. Ну не то, что прям над встречей, а вот меняет судьбу. А как ты меняешь судьбу? Вот мне интересно, расскажи. Как ты здесь судьбу менять собрался? Ох ты. А я, говорит, тут строю планы. У меня здесь такие планы. Я готов взять свой шанс. Ну, молодец. Одобряем, да, девчонки? Хорошо. Ой, девчонки, я все беру в свои руки. Я готов бороться, я буду отбиваться, я буду сражаться. Я всех конкурентов раскидаю. Девчонки, а что с ним случилось? Что он такой? Что его так прорвало-то? А что тебя так прорвало-то? Чего ты тут? С чего вдруг? А здесь еще один мужчина, которого высшие силы в отшельника посадили. Думать, размышлять, работать над собой. Ну, потому что она меня настолько к себе тянет, настолько у меня какое-то нереальное к ней притяжение. И вот по колеснице мужчина собрался к вам действовать. Интересно, а ты сам какой? Ты мне расскажи, чтобы тебя дама узнала. Ты сам какой? Ой, мне плохо, я в разочарованиях, у меня душа плачет, сердце разбито, я вот все жду и жду, обучался, он тут планы строил, а что ты ждешь? Я жду удачного момента, чтобы встретиться. Ну, говорю, девчонки, здесь мужчине жизненно необходимо с вами встретиться. А что за удачный момент ты ждешь? Девчонки, может быть на расстоянии с вами мужчина, а может быть вы как-то контактируете или у него есть возможность с вами поговорить по интернету. Здесь мужчина хочет подкараулить, скажем так, удачный момент. Уж не знаю, что для него удачный момент, девчонки, здесь я не смогу вам по картам сказать. Ну вот, когда вы будете в каком-то хорошем настроении наслаждаться жизнью, он вам напишет, девчонки. Здесь прям сообщения летят. Почему? Потому что любит. Любит. Здесь у вас взаимная любовь, мои хорошие. Взаимная. Взаимная. Как прекрасно, когда люди любят. Ну что ж, как-то мало, да, про мужчину. Давайте еще как-то его узнать же надо. Какой ты? Ну, король мечей, девчонки. Король мечей, который сейчас в полном опустошении. Очень плохо человеку эмоционально, морально, тут и финансово действительно могут быть проблемы с денежками. Он сейчас как новую жизнь начинает. По королю мечей, девчонки, это может быть ваш бывший, да, вы встречались, а сейчас я уточню. Да, вы даже проживали вместе, потом был уход, вы его императрица. Да, здесь у нас снова расставшаяся пара. Расставшаяся пара. Мужчина показывается бывшим, не думаю, что это его, прям его карта. Мне здесь по энергиям не идет, он более мягкий. Снова он говорит о том, что... Ну, девчонки, с вами в семье была любовь, была гармония, с вами было хорошо, с вами жизнь была прекрасна. Меня безумно тянет к этой женщине. Сейчас у мужчины страхи, у него депрессия, у него бессонные ночи, очень сильно, девчонки, переживает, ужасно, просто сердце разрывается у меня от этих энергий. Какой ты? Девчонки, я одинокий. Я без тебя, моей императрицы, без нашей семьи, я просто вот... Почему-то мне идет слово бомж. Я никому не нужен, я одинокий, я вот просто вот посмотри, во что я превратился. Какой ты, чтобы тебя узнала женщина?
Двойственный был. Двойственный был, девчонки. И ушел-то он сам. Почему? Потому что вот кубковый потянуло, как говорится, его. Захотелось ему, ну, любовных вот этих ощущений, романтики. И утопал. Нормально. Так, а куда ты утопал? Девчонки, вот я здесь могу сказать, что он себя раздавал. Вот буквально здесь мужчина себя раздавал. Он, может быть, и не к женщине утопал, но что флирт у него там был, это точно. Причем он планировал, возможно, здесь имеется в виду, что он не из семьи прям ушел, а что он уходил периодически там в запои, в гулянки, в веселья какие-то, и он планировал вот это свой уход, то есть как-то так, чтобы вы не знали или еще что. Деньги мог тащить, ну здесь вот прям... А тут, смотрите, тут подошел момент, когда уже надо было свадьбу делать. Ну, то есть все дело к свадьбе шло. Он всячески оборонялся от этого. То есть он не хотел работать и вкладываться в отношения. Его на гулянки, на веселье потянуло. То есть ему нужно было веселье, друзья, бухло, флирты. Обманывал, конечно. Обманывал и закрывался. И вот дозакрывался, как говорится, прилетела десяточка мечей. Все закончено. Вот такой мужчина, девочки. Так. Что между вами сейчас? Ой. Между вами, вот как это мне трактовать, скажите, пожалуйста. Здесь и шанс, и десятка пентаклей, и при этом семерка. Не буду поспешных выводов делать, просто доложу карты. Что между вами сейчас? Девчонки, ну могу сказать, что, возможно, отношения ваши закончились, но мне показывают все равно, что вы как вот вместе, возможно, вместе проживаете, может, не разбежались еще, но, может быть, у вас не закончено, а идет все к окончанию, да, вот такой момент сейчас в жизни, в ваших отношениях сейчас трансформация. Либо все закончится, либо начнется как-то все заново. Понимаете, потому что вы здесь и любимая женщина, и притяжение к вам, и семья. То есть он... Возможно, ну вот мне, не знаю, девчонки, мне по энергиям идет, что у кого-то действительно вы еще вместе проживаете, но не контактируете, тут прям десятка мечей, тут все закрыто. У кого-то пройдет, что мужчина наведывается постоянно, да, может с детьми как-то общаться и вот своими жалостливыми глазами на вас смотрит. Но здесь есть контакт с вами и с семьей, и именно непосредственно в нашем мире, в реальном, да, не в интернете, не по телефону, а вот в реале. Ну, опустошение здесь полнейшее, как и у вас, так и у него, пятерка пентаклей, то есть, ну, тяжело сейчас у вас очень-очень тяжелый момент. Мужчина куролесил, мужчина гулял, и вот вы стоите на, скажем так, пороге, все закончить и идти в новое, либо вернуть эти отношения и возродить их, да, вот здесь прям карта смерть, то есть либо мы все убиваем, либо мы возрождаем. Вот так, девчонки. Ну что ж, какой он вас видит? Какой он вас видит? Вы для него искушение, вы для него... Ну, то здесь мужчина отрезает локон, чтобы хранить его у себя, настолько женщина для него ценная. Вы башня, вы поменяли все в нем, вы изменили, вот он
какой был в отношениях с вами. Он был такой император. Как я сказал, так и будет. Я у себя один. Ой, мне вот... Любите меня, обхаживайте, вот я вот такой единственный неповторимый, а вы по башне-то, конечно, ему здесь корону-то, как говорится, с ноги-то избили, да? Вот такой он вас видит. Как говорится, я тебя императором сделала, я тебе корону и собью, да? Какой он вас видит? Вы можете дать радость жизни, а можете по башне все расхреначить. Это вот он сейчас вас так видит. Почему? Потому что сейчас от вас зависит, от вашего решения, будет ли это смерть вашим отношениям, либо это будет возрождение. Он вас видит женщиной, которая не остановится ни перед чем. Он вас видит той, которая очень много вкладывалась в эти отношения. И сейчас вы в таких энергиях, что вы готовы просто мчать дальше. Вы для него радость. С вами было легко. С вами было легко, с вами судьба как-то сама по себе крутилась, все как-то вертелось, кипела жизнь. Тут даже в сексуальном плане мужчину все устраивало. Чего гулять потянуло, непонятно. Какой ты ее видишь? Он видит, что вы уже успокоились, что вы уже так сильно не переживаете, не страдаете, как ему хотелось бы, наверное, да? Ну, конечно, он любит вас и понимает, что вы его тоже любите, но вы здесь готовы отстаивать свое мнение. Он знает, что вы будете отстаивать свое мнение, что вы будете от него обороняться, что, ну, конфликты, скандалы будут, если он если он опять сейчас вместо того, чтобы показать вам, насколько вы ценная и насколько вы для него солнышко, он просто опять куда-то сейчас пойдет в какой-нибудь запой на какие-нибудь тусовки, то здесь, конечно, это будет конец, фиаско, братан. Что ему не нравится в вас? Ну, опять то же самое. То, что вы сейчас заканчиваете отношения, то, что вы, в принципе, по справедливости, он понимает, что да, он это заслужил, ему это разбивает сердце. Он, наверное, не ожидал, что вы будете настолько категоричны. Возможно, он привык, что ему все прощалось, ему все дозволялось, а тут вы сказали: нет, хватит. Ему это не нравится. Не нравится. Из-за того, что он погулял, покуролесил, по своим искушениям походил, да, и сейчас ему не нравится, что ему нужно очень много работать и вкладываться, да, в ваши отношения. Ему не нравится, что сейчас он по справедливости должен делать первые шаги. Ему это не нравится. Ну, мы же императоры, мы же гордые, у нас же эго до небес. Вот, а тут я должен свои чувства проявлять, по королю жезлов какие-то телодвижения делать, да, какие-то действия производить в вашу сторону. И да, как бы это справедливо, но ему это не нравится. Интересный перчик. Так, что ему нравится в вас?
Ну, ему нравится, что вы сейчас такая вся в ресурсе. Здесь женщина вполне возможно, что начала за собой ухаживать, кто-то начал худеть, кто-то ходить на фитнес, кто-то гардероб сменил, кто-то с внешностью своей что-то сделал, там к косметологу сходил. То есть здесь женщина такая ого-го стала, и он такой думает: ё-моё, какая, а что она так, а что так можно было, да? Ну, нравится ему, он смотрит на вас и любуется, и тут по рыцарю жезлов вы его безумно к вам тянет, как мужчину. По девятке кубков вы такая гармоничная, такая, у вас все хорошо, вы радуетесь жизни, вы такая прекрасная, и ему это безумно нравится. До этого, может, вы были замученная домохозяйка, которая там детьми занималась, еще и его императора обслуживала, да, котлетки, шматлетки, пирожочки. А тут нагулялся мужчина, а вы такая: ну, я пошел ты, я буду за собой ухаживать, я у себя одна. И, ну, а он такой: йоу, какая красивая женщина. Что ему нравится? Ему нравится мечтать. Вот сейчас такая, какой вы стали, тут мужчина, наверное, прифигел немножко, когда изменения все увидел в вас. Ой, ну что, он хочет, вот в своих мечтах он как-то фантазирует себе, как он, ну, девчонки, здесь по жезлам, здесь вот точно энергии идут, то есть сексуального плана. Ему это нравится, ему вот эти фантазии нравятся. Ему нравится то, что вы, как бы здесь сказать, не вспоминаете, а вы помните ваше совместное прошлое, и как бы он чувствует, что вы все равно ожидаете от него, да, каких-то действий. Ему нравится, что вы стали по энергиям такая манкая и притягательная, и при этом еще какая-то скрытная, таинственная. Ему нравится, что вы как будто как возродились, вы стали, ну, переродились, стали совершенно другой. Я же сказала, тут женщина могла измениться колоссально. Так, что тебе еще нравится? Ну, ему нравится то, что он сейчас на вас смотрит, имеет к вам безумное притяжение, и уже, ну, достаточно долгое время ему не хочется никуда ходить на свои игрульки, фигульки, гулянки, то есть ему это нравится. Вы для него прям стали какой-то звездой, прям какой-то... Здесь, девчонки, может, вы какой-то блог начали вести или... какой-то популярностью обзавелись в каких-то своих кругах, может, на работе там вы какая-то известная стали. Здесь, может быть, в Инстаграме популярная, но здесь какая-то вот звездность, популярность есть. Интересно. Хорошо. Станет ли этот, хочется сказать, раздолбай вашим мужем? Ой. Девчонки, я вам так скажу, докладывать, опять же, я карты не буду. Будет он к вам проявляться как кубковый, будет он, накроет его, он со своей любовью, ты, вот будет. А вы здесь такая королева Пентакли, а вы настолько выйдете в свой ресурс, возможно, вы уже в своем ресурсе, то есть да, вам, в принципе, здесь женщина пришла к тому, что я у себя одна, я себя люблю, и лучше я буду ни с кем, чем с кем попало, да, и у вас здесь выбор, к вам постучиться, и ваш король кубков, вот этот гуляка, который прибухнуть любит. Но здесь новый мужчина на пороге, король жезлов. Король жезлов, девчонки. Будет ли он вашим мужем? Ну, давайте, раз у нас расклад такой, давайте все-таки доложим немножечко.
Вот этот кубковый. Нет, вы его отметете. А вот этот жезловый, он, во-первых, будет одинокий. Встретитесь вы в какой-то у него период в жизни будет тяжеленький, связано это будет с его семьей. Ну, у вас тут переписки могут какие-то завязаться сначала, потом возникнет притяжение к друг другу сильно, мужем станет. Император, девчонки, да, здесь прям возможность того, что он станет вашим мужем. Вот такой вот расклад у меня для вас был, двоечки. Что ж, сейчас приступим к третьему варианту. К третьему варианту приступаем. Итак, мужчина. О, мужчина вам хочет написать. Здесь мужчина думает, что написать, как написать, потому что вы такая холодная, такая неприступная, по башне все расхреначили и пошли дальше. Вот, стоите с мечом такая довольная. Так, интересно. Прям у нас сегодня расклад, женщины жгут. Одна нафиг послала, другая корону с пинка сбила. Третья по башне все расхекала. Девчонки, вы там это прям огонь. Так, ну что за мужчина ты нам? Покажись. Приветствуем тебя, добрый молодец. Господи. Мужчина жезловый. Такой огненный, страстный, харизматичный, энергичный. Что ты мне здесь пытаешься сказать? В прошлом вы были его тайной женщиной, а потом ушли. Сказали, иди ты нахрен со своим треугольником, со своими чувствами вот этими. Я пошла. Такие дела. Сам ты какой? Сам ты какой? Ресурсный, да, скорее всего, есть семья, есть ресурс, есть недвижимость. Ну, я такое солнышко эгоистичное, конечно, да. Здесь мечтательный такой, фантазер, балабол, еще и эгоист. Я такое солнышко, любите меня все. Ну, король Пентаклей, денежки на первом месте, много зарабатывает, такой при деньгах мужчина. Но сейчас идут изменения судьбоносные. Такое чувство, что вот эта его умеренность и спокойствие, в котором он жил, пришел кобздец. Почему? Потому что у нас здесь страшный суд, перерождение. И башня. Башня. Угу. Ну, мужчина такой любил встречи, в прошлом нам показывают. Приехать по легкости, посидеть, вкусно покушать, классно выпить. С кубками это романтика, флирт, на ночку остаться. Захотел, приехал, захотел, уехал. Вот такой вот у нас здесь. Интересно. Ой, это вот вы мне... Да. А вы... Звезда, вы на расстоянии от этого мужчины были. У нас здесь две карты расстояния, действительно. Мы в другом городе. В общем, к вам ехать нужно было. И вы его тут сидели и ждали, когда это он причалится и изволит, да? Это он так говорит. Она говорит на расстоянии, она меня ждала, я приезжал. Ну, у нас же, говорит, все нормально было.
туз кубков, прекрасные ночи мы вместе проводили, прекрасные вечера, хорошо проводили время. Взяла по башне, все разрушила, и все, говорит, не надо мне твоих тут кубков. И все, говорит, я стал бывшим. А сейчас, говорит, сижу в отшельнике и думаю, а что с моей жизнью происходит? А что вообще не так? А почему все рушится? Тут как-то... Ну, энергии такие. По рыцарю жезлов не скажешь, что человек злится. Но мне здесь прям идет энергия так злиться. Вот. Понимаете? Ну, да, вот какое-то отчаяние у него, какое-то разочарование. Висю, говорит, висю и думаю, в духовное пошел мужчина, радость жизни пропала, здесь вдруг чувства у мужчины появились. В общем, высшие силы, как говорится, дали пинка под зад, отправили висеть, думать над своим поведением, над своей жизнью. И здесь мужчина прям так, это, в трансформации, я бы сказала. Что между вами сейчас? Девчонки, здесь мужчина совершенно точно вам пишет. То есть здесь от него сообщения, звонки. Причем он их тщательно планирует, вот эти звонки, сообщения. Ну, здесь прям вот работает, вкладывается в эти сообщения. Что ты, зачем ты там строчишь? Зачем ты там строчишь? Что тебе надо? Я, говорит, буду бороться. Я хочу вернуть назад вот это вот прекрасное наше время, вот эти наши легкие встречи, гармонию. Все так было классно. Я, говорит, хочу это все защитить и вернуть. Но у меня, говорит, к ней тут что-то тянет, так я прям не могу. У меня какие-то чувства к ней проснулись. Я тут это кубковым стал королем, у меня тут любовь, морковь. И что я о ней думаю, это постоянно и тянет меня к ней. Что-то ненормальное. Мужчина не понимает, почему это происходит. Здесь вкладываться нужно. Он понимает, что он вам должен что-то дать. Но он злится. И, во-первых, ревнует. И для него это тяжесть какая-то. Ну, здесь мужик в проработках, я говорю. Здесь все понятно. Что между вами сейчас? Башня между вами. Хотя вот, в принципе, нам показывает, что у вас были взаимные чувства-то с мужчиной. И вы, возможно, чувствовали, что у мужчины есть к вам любовь. Но он как будто вот постоянно как сопротивлялся, как сам с собой боролся, то есть как будто как не позволял себе вас любить, вот по легкости относился. Ну, понятно. Что ж, какой он вас видит? Боже, вы его искусительница. Здесь, возможно, у кого-то мужчина любил головой в грудь вашу зарюхиваться, девчонки. Ой, ну он такой, ему нравилось вас соблазнять, ему нравилось вас искушать, вы такая и сами его искушали. Но здесь по интимной близости, конечно, здесь оба кайфовали. И вот он, я же говорю, он вам пишет, стирает, опять пишет, тщательно продумывает, пока 50 раз не прочитает, тогда только отправит. Девчонки. Господи. Чудо у перьях. Так. Ну что, какой ты ее видишь? Ой, я, говорит, что-то влюбился, что-то мне плохо, меня это бесит. Какие-то тут чувства, чего-то я какой-то стал, какой-то, это самое, меланхолик какой-то, что-то я тут соплю пустил, вообще себя не узнаю, меня это раздражает, меня это бесит, какой-то я мягкий стал. Вот она, вот я хочу ее закрыть в клетке, потому что она моя ценность, она мое богатство. И я вот сейчас думаю об этом, как это сделать. Я ее хочу запереть
И чтобы она была всегда со мной. Никому не отдам. Я приеду новым человеком. Я к ней по-новому проявлюсь. Спокойной буду, очень спокойной. Да вы что? Я, говорит, здесь по справедливости все закончу со своей прошлой жизнью, и я к ней уже как император приеду. Я приеду к ней мужчиной, который готов быть с ней до конца ее дней, быть ее мужем, быть ее единственным неповторимым, взять на себя всю ответственность. Ой, ну забалаболил, девчонки, ну забалаболил. Угу. Так, что ему не нравится в вас? Ему не нравится в вас то, что он такой король пентаклей, такой завидный жених, хочется сказать, а тут вы его в какого-то отшельника посадили, никуда не ходит, никаких развлечений, какой-то сам в себе закрылся, еще и ждет от вас постоянно, может, сообщений, может, каких-то действий, может, хоть весточки какой-то. Ему это не нравится. Что тебе еще не нравится в ней? Что тебе еще в ней не нравится? Что тебе в ней не нравится? Ну, то, что он отшельник сейчас. И то, что ему надо действовать. И что ему надо в новое идти. И что ему надо приехать к вам, какие-то действия совершить. Ему не нравится, что вы... Вот мне прям здесь четко идет, что вы не показываете, возможно, ему, девчонки, что у вас здесь горе, потери, утраты. А вы такая верховная жрица, такая мудрая, спокойная, которая уже все знает наперед, там, на 10 лет вперед. Она такая гармоничная, рассудительная, в прекрасных энергиях. То есть у нее все хорошо. А мужчина здесь наоборот, вот он как раз, у него потеря, что-то он все, вот это ясно солнышко, вот здесь говорится о том, что я же жезловый был, я же солнышко, а теперь все, я от этого ухожу куда-то вон в отшельника. И чё это она, говорит, так судьбу развернула, что она теперь в ресурсе, она теперь мужчин к себе притягивает, взгляды притягивает, он думает, что на вас там мужики шеи сворачивают. А я, говорит, здесь такой в отшельнике, у меня 5, я тут вообще, у меня трындец какой-то полнейший происходит. Не нравится ему это? Хорошо, а что нравится в ней? Ой, ну она такая же, как я, солнечная, энергичная. Но она такая вот какая-то спокойная, сама себе на уме. Она такая... Ну, она может зажечь, она может любого мужчину получить, какого захочет. Она такая манкая, она такая яркая. Мне очень нравится это в ней. Девчонки, он за вами подглядывает. В соцсетях или где. Опа. Ему нравится ваше спокойствие какое-то сейчас. Вы какая-то вот... какая-то энергичная, занимаетесь там своей семьей. Не вижу, что вы здесь семейная, ну вот как-то, может, у вас там от первого брака дети, вот вы как-то детьми занимаетесь, там маме ездите, помогаете, что-то вот такая занята своими делами. Ему это нравится, такая. И при этом, удивительно, но ему нравится вот это бешеное притяжение к вам, ему нравится то, что вот от этого состояния ему сейчас тяжело, и он меняется, и ему это нравится, представьте. Да, потому что здесь любовь, морковь, потому что здесь мужчина хочет с вами баланса, хочет гармонии, хочет свидания, хочет... вот, как сказать,
сообщить вам, что он на вас завис конкретно, и что он готов работать и вкладываться. Опять он нам тут запел, ага. Хорошо. А мне вот непонятно моментик один, а почему вы тайная женщина? Почему она тайная женщина для тебя? Это мы поняли. Почему она тайная? Почему она тайная? Почему тайная? Да, господи, он все ноет, девчонки. Как ему плохо, как... Почему тайна? Ну, так. Ты женат? У тебя жена есть? Ага, в точку, говорят. И что у тебя там с женой сейчас? Прояснения. Сейчас идут какие-то прояснения. Возможно, жена узнала про вас. Да, про его жезловые похождения. Ссоры там сейчас между ними. Ну, здесь развод. Здесь развод. Поэтому ему так и плохо, да? Так. Ну что, девчонки, главный вопрос, станет ли он вашим мужем. Девчонки, будет писать. Потом затихнет, потом опять проявится. Будет писать, строчить. Его будет колбасить из стороны в сторону. Он тут всякими честными и нечестными способами будет с вами связываться. Угу. Будет требовать от вас принять справедливое решение. А справедливым решением он А справедливым решением он считает это решение, принятое в его пользу. Ну, эгоист. Нет, девчонки, он так и... Ой, здесь прям предупреждение. Он так и будет по легкости встречаться с вами. Будет, да, обещать там горы золотые, и свадьбу, и любовь, и морковь. Но нет, он разочарует вас опять. Тогда у меня назревающий вопрос. Если не этот мужчина, то... Господи, карты повалились. Если не этот мужчина, то какой мужчина станет вашим мужем? Вот с этим кубковым вы все разрушите. Угу, вы поняли. А какой мужчина? Это я поняла. Какой мужчина идет? А здесь новое знакомство будет, вот как раз в тот период, когда у вас с этим окончательно все закончится. Здесь какой-то новый. Кто это новый? А здесь по переписке, возможно, знакомство, новое какое-то знакомство. Вам мужчина очень сразу понравится. Но здесь что-то какие-то разбитые сердца, препятствия. Ага. Как будто как он приехать все время не может к вам. Какая-то борьба. Долго будет собираться к вам. Планировать что-то. Следить за вами. Угу. Ну, здесь, когда вы уже мечевой станете, скажете, что ты мне мозги пудришь, приехать ты не можешь, то у тебя там то тоси-боси, здесь все-таки шанс дают высшие силы. И вот он к вам причалит. Да, причем только ворвется тайно. Ну, здесь любовь, морковь будет. Угу, одинокий мужчина. На расстоянии тоже, девчонки. На расстоянии. У вас здесь свидание будет? Да, вы выйдете в статус пентаклевой. Будете женой его. Ну, здесь вам сулят, что мужчина будет вас ревновать, мужчина будет считать вас своей ценностью. Вот прям он будет вас тут оберегать. Ну, радостная жизнь.
приятное. Мужчина вкладываться в вас очень будет. Вот как в прошлом, вот этих страхов, переживаний уже не ждите, не надо. Такого не будет. А у вас прекрасная интуиция, вы знаете, что у вас будет семья, что у вас будет любовь, у вас будут дети, и что при этом вы еще и будете финансово обеспечены. Вот такой у меня был для вас расклад сегодня, девчонки. Не забывайте подписываться, не забывайте ставить лайки, мне это очень приятно, меня это стимулирует. После тяжелого трудового дня сесть, записать для вас видео. Иногда бывает лень, но я вспоминаю ваши комментарии, ваши добрые слова и ваши лайки. И, конечно же, иду, сажусь и делаю для вас расклад. Ну что ж, девчонки, счастья, любви, здоровья, любимого и надежного человека рядом. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.